Это что за агрегат? Пылесос. Пыли. Что? Осталось придумать, что теперь я маме скажу. Мама, ты что-то потеряла? Да зеленый пылесос не могу найти. Все обыскала. Ты не видел? Я покажу тебе дом Бабы-Яги, но ты должен отгадать 3 загадки. Начинается. Что происходит, Есин? Это был обычный летний день. Я возился в саду с великом, как вдруг на голову мне свалилась она. Да-да. Ой, проклятая метла! Я тебе покажу! Привет, я Есин. Подпишись на мой канал. Ты кто? Я лесная чародейка, фея. Баба-Яга, что ли? Какая я тебе баба? Бабы на рынке семечки продают, а я потомственная колдунья, ведьма в 3-м поколении. Баба-Яга как Баба-Яга. Даже совсем не страшная. А что ты тут делаешь? Да вредная метла меня сбросила. Я в твой сад и упала. Значит, не только я с велика падаю. Мне надо до дому добраться. У меня там пирожки в духовке стоят. А теперь не долететь. Ну и дела. Давай, внучок, помогай мне. Что бы ей предложить? Ну, возьми мой велосипед. Да какой велосипед? Ты что? Мне нужно средство уборки. Метла у тебя есть? Метла? Вот спросила. Ну чем вы дома? Пыль подметаете? Ну, есть. Тащи. Это что за агрегат? Пылесос. Пыли. Что? Да пылесос. Только я не знаю, он летает или нет. Ой, милок, сдается мне, что не летает. Что-нибудь на метлу похожее есть? А, есть! Один пылесос хорошо, а 2 лучше. Ну вот это другое дело. Поехали! Так Баба-Яга и полетела через весь город на нашем пылесосе. Спасибо, милок! Пока! Осталось придумать, что теперь я маме скажу. Где же он может быть? Везде посмотрела. Мама, ты что-то потеряла? Да зеленый пылесос не могу найти. Все обыскала. Ты не видел? Отдала его в ремонт. В ремонт? Ты? Да он уже сегодня будет готов. Я сейчас пойду его и заберу. Да, быстро растут дети. Что же делать? Думай, Есин, думай. Где теперь эту Бабу-Ягу искать? Точно, в сказке!
Так, Баба-Яга, Баба-Яга. Ага, вот ты где живешь. Избушка на курьих ножках. Вот и волшебный лес. Не это ли метла Бабы-Яги? Куда? А ну пойдем. О! Здравствуйте! Вы не подскажете, Баба-Яга далеко живет? А зачем тебе? Секрет! Я сестра ее Кикимора. И кого угодно и попала к ней не пускаю. А то ходят тут всякие. Но мне очень надо. Ах, какой ты, погляжу, загадочный. Ну, раз загадки любишь, слушай, я покажу тебе дом Бабы-Яги. Но ты должен отгадать 3 загадки. Начинается. А ты, милок, глазки-то не закатывай. Не отгадаешь, я тебя в кота превращу. Итак, загадка первая. Скручена, связана, на кол посажена, а по двору скачет. Ну это легко, метла. Ну, это только первая загадка. Слушай вторую. Висит сито, не руками сшито. Паутина. Удивляешь ты меня, добрый молодец. Но это еще не все. Вот тебе 3-я загадка. Осторожно, подумай сперва. Не куст, а с листочками. Не рубашка, а сшита. Не человек, а разговаривает. Ну что, попался? Не знаешь, не знаешь. Я знаю ответ на эту загадку. Это книга. Вот уж дети пошли современные. Все-то они знают, книжки читают. Так уж и быть, скажу. Вот туда пойдешь, дерево найдешь, направо свернешь, между деревьев зайдешь, и дом найдешь сестрицы моей, Бабы-Яги. Спасибо. А вот и домик Бабы-Яги. Батюшки, что же это за напасть? Обжора ты пузатая. Голубушка моя, верная моя деревяшечка, подруженька моя, вернулась родимая. Явился-таки? Я за пылесосом пришел, а то мама... Ты мне кого подсунул? Изверг зеленый все мои припасы пожрал. И не стыдно тебе одинокую женщину объедать? Это ж как обжору такого на одну пенсию прокормить. Я вообще-то и за пылесосом и пришел. Ой, да забирай-ка скорее своего ненасытного монстра. Летать совсем не хочет, только ест да ест. Спасибо, бабушка Яга, но я пошел. Какая я тебе бабушка? Голубушка, лапочка.
ну и доставил ты мне хлопот. Фух, ну и приключение. Пылесос! Починили? Ну, молодец! Спасибо, солнышко. О, как новенький! Ну, поехали? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Ай-яй-яй-яй-яй! А! Что происходит, Есин? Мама? Ой-ой-ой-ой-ой! Пишите в комментариях, ребята, какие ваши любимые сказки. А также ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Пока-пока! Ага, вот ты где живешь. Курочка на куриных ножках. А то Кикимора меня в кота привари. Эх, ну и доставил ты мне храпот. Храпот? Эх, ну и поставил ты мне... Говори, давай. Эх, ну и доставил ты же мне хлопот. Но мне очень надо. Будь здоров.